нестандартный э, креативный педагогический совет на тему есть еще загадать и еще что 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 рассказать. этот совет будут вести наши прекрасные ведущие, но я хочу взять минутку и учитывая, что мы все-таки первый коллектив, нашей прекрасной золотой рыбки, я предлагаю почти память, минутой молчания. Бугеры Марии Яковлевны, Немировской Ольги Ивановны нашего воспитателя, Шана Надежды Васильевны, а также замначальника порта по кадрам и социального социальному развитию, Плутенко Павла Семеновича, который очень много сделал для нашего дошкольного учреждения, и, конечно, инспектора областного управления Цигуту Любови Алексеевны. У нас много, я так считаю, собралось <laughs> из тех, кто отдавал свое сердце деньгам. Но сегодня пришла пора все вспомнить. Представьте себе, что здесь где-то находится на машина времени. Мали декабрь 1985 -го года. Наш детский сад только-только родился. Малышу повесили бирку. В нашей рыбке было все необходимое для роста и развития. В нашем саду никогда не было места грусти и печали. Валентина Николаевна сумела сплотить коллектив. Мягкая, изящная и хрупкая женщина додала такой целеустремленности. Я счастлива у вас, я счастлива в своей семье, в своих детях, внуках и, конечно, в таком сыне большом, как детский сад номер один. Я хочу сказать, что я такого коллектива не встречала. Я действительно счастлива в вас. Большое вам спасибо. Я желаю вам здоровья. Я желаю вам, чтобы вы, ну я не знаю, чтобы вы всегда вот такие были красивые, чтобы вы были вот такие всегда радостные. Я не хочу видеть ваши печальные лица. Fu di furit, mi sei stato di prendere posto Нет, это мои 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 собаки. Правильно сказали, что там были рыбы, рыки в аквариуме, там были котячки и начался под броном как кто-нибудь первый подушку. подушку. На велосипедах. Айгу. Ну, айгу, какие классные смотретьи разбойники, какие разбойники. разбойники? И... 啊！ 23 ноября 1985 года был подписан приказ о вводе в эксплуатацию детсада номер один. И, конечно, весь декабрь и январь это праздновали, первых детей брали. И в, ну, в декабре получилось 30 лет детскому саду номер один. Инициативная группа, которая уже не работает в дошкольном учреждении, вышла с предложением как-то эту дату отметить, отпраздновать, собраться, пообщаться, ведь все-таки многие не работают, некоторые люди еще работают, и решили провести такой торжественный педсовет на тему, учитывая, что это украиноумовный дошкольный заклад, и про что сгадать, и еще рассказать. Пусть пообщаются люди. Вначале было, как всегда, сложно и трудно, но это не я добилась, это добился этот прекрасный коллектив. Вы же понимаете, что без людей, без коллектива никто один человек ничего не добьется. Но и вместе с тем я очень на сегодняшний день благодарна руководству порта в лице Владимира Георгиевича Иванова и покойного уже Павла Семеновича Плутенко, которые через министерство решили все-таки строить для своих работников дошкольное учреждение и, так сказать, в августе 1985 -го года зашел первый тракт, и начала рыть котлова. Вот так я пришла в порт на работу, а я уже работала заведующей третьим дошкольным учреждением города Южный. В общем-то, менять мне не было смысла, но руководство пригласило, а каждый человек, который учился в институте, который имел мечту сделать что-то свое в любимой профессии, я, конечно, согласилась, пошла строить, потом его комплектовать, подбирать кадры. И вот так вот все начиналось благодаря порту. Ну, конечно, конечно, коллектив сильный, педагогический коллектив очень сильный. Уходя, мы оставили прекрасный, прекрасный коллектив, сильный. Дошкольное учреждение звучало на уровень Украины и за рубежом. Во-первых, 13 видминники, восвиты, педагогического коллектива. Это, конечно, не так-то все просто. Но я хочу отметить черту, которая на сегодня, вы видите, они всі остались дружными, як одна сім'я, і не тільки в горе і в радості, они участвуют в житті кожного чоловіка, ну в общем-то, бывшего колективу. Они созваниваются, общаются, вони интересуются жизнью дітей, внуков вже. І мені, звісно, приємно. Сьогоднішній бренд Золота рибка це надбання багатьох поколінь. Мені пощастило, я так вважаю, працювати в золотому складі. Колектива Золота рибка, так би мовити, в епоху Щербакової Валентини Миколаївни. І тому хочу сердечно всіх привітати з чудовим ювілеєм. Хто на заслуженому відпочинку, бажаю здоров'я і втіхи. А тим, хто сьогодні примножує надбання та славу золотої рибки, бажаю натхнення. Щоб навколо вас роїлись чисті помисли та добрі справи, а також бажаю, щоб улюблена робота приносила задоволення, а також нові знання і нові звершення. І ще хочу привітати всіх святом водохреща, побажати любові і поваги, добра і миру всій Україні.